ярость! Давим всяких выродков! Всем привет, дорогие друзья! С вами Максим и очередной эпизод видео прохождения GTA 5. В предыдущем видосе мы разведывали, разнюхивали, фотографировали федеральное хранилище, планировали большое дельце, после которого наш стропедрический мужичок Майкл хочет отправиться на покой, так сказать, наладить свою жизнь, отношения в семье и так далее. Но прежде чем приступать к делу, есть миссия, он у него дома. То есть одинокий мужчина приходит домой в отсутствие семьи, что он делает? Пьет пиво, смотрит телевизор и, скорее всего, дрочит. Этим мы сейчас и займемся. Да, Майк? О, телевизора нет, стена пустая. Зарыть топор войны называется миссия. Hey, man. What do you want? I'm your friend. I don't want anything, man. Come on, your company's good enough, huh? Same as always. Yeah, thanks. I really appreciate that. So, family ain't back yet, huh? Nope. Oh, she's a goddamn fool, man. Despite all the chaos of these last few weeks, I think I finally figured it out. I know. Yeah. Sounds ridiculous. No, actually, it does not sound ridiculous, you know? Because you... You're a killer. You know? You are a man of action! You do not sit on couches, you take scores! You're back, man. We are back! All right? All we gotta go do is bust out Brad, and then we're golden, man! Franklin, he makes us multicultural. Lester makes it cyber. We're like modern America. We just get ourselves a gay friend. Bam! No, it's not it. I got money. It just makes you miserable. I want to make movies. Great. It's great. And so where exactly does this leave me in the second act of your life? We're going to do this last big job. And then we're going to dissolve the partnership. This is not a game to me. All right? This is a fucking way of life. I got a fucking family. Yeah, well, I got nothing. No one gives a fuck about me. I do. Oh, fuck you. I saw your grave. I mourned you. And then it turns out that everything I fucking thought about you was wrong. Everything. You're not dead, and you're not a man. But what the fuck are you? I'm your fucking nightmare! Yeah, enough with your goddamn threats! Let me just ask you something. All right, something I've been thinking about. Up in North Yankton, exactly who was buried in your place? I never gave it any thought. You know what I'm thinking? I had no clue. You treacherous piece of shit! You're fucking dead! You're fucking dead! Oh, fuck. Trevor! Hey! T! Ах ты, пидор! Похоже, он догадался! Ah, great! Доберитесь до международного аэропорта Лос-Сантос. Садимся в запасную машину. Fuck you! Hey, come on, where you going? You know where I'm going, fuck you! You don't need to go all the way to North Yankton to find out what I can tell you over a couple beers back in my house. Come on, we'll order pizza. Fuck you! Fuck your pizza, fuck everything it stands for! This is insanity! Oh, no. No, it's clear and reason thought. Finally. Stop your car. Come on. Come back. We'll talk. Oh, I'm not gonna listen to another one of your lies. Hey, I'll lay it all out for you. Everything. Just stop the car. Turn around. I'm going up there to see it for myself. You'll be disappointed. Oh, I'll be something. It'll be an anticlimax. The grave's empty. Just a bag of sand, something like that. Just smoke and mirrors. Oh, lies! How do you do it, man? The game is up! I'm trying to save you a trip. You've done me enough favors, buddy, all right? Save your fucking breath! Trevor, come on! Fuck you, Michael!
soon enough, I will. Shit! Special Agent Norton. Shit. Davey. Shit, he knows. I think he knows. What? Who? Think. Shit. Shit, how? I don't know how. He used his head. But does he know? Does he know at all? Hey, he's on his way up to Ludendorff to confirm his suspicions. Shit. Then what? Then who fucking knows what? I don't know. I'm gonna go see if I can reason with him. I come, but I... Yeah, don't worry about it. This is between me and him. Besides, if it goes wrong up there, I'm sure you ain't far down his list. That's good to know. Черт, неужели правда там находится наш бывший подельник в этом самом гробу? Мы-то прекрасно знаем, что его давно уже замочили. А письма этот агент FBI писал Тревору о том, что тот сидит... В тюрьме все нормально, Брэд, да, Брэд его зовут. Звали, когда он был жив, я имею в виду, естественно. Ох, подъезжаем к этому аэропорту. Какие закрученные здесь маршруты, не так-то просто. Садимся на ближайший самолет и валим прямо в эту зимнюю страну, не знаю там какой сейчас сезон был. Давай, скорее. Но все равно мы уже не успели. Этот черт наверняка улетел. Доберитесь до входа в терминал на втором уровне. А зачем мы вообще поставили машину на парковку? Так порядочно и нежно. Как обычно бы бросили ее, вписавшись в какой-нибудь бабе прямо в живот. Подбегаем. Паркур нахрен? Нет, слишком ты староват для паркуров. Офигеть, куда я попал? Зачем я тут нахожусь? Я спускаюсь все ниже и ниже. Да, это метро. Супер. Я нашел его, вот он вход. На второй уровень. Там, где мы сможем прикупить себе билетик. Как в реальной жизни это происходит? Ты сидишь тут 3 часа, если не больше, ждешь. Свой транспорт. Свой самолет, неважно что. Это что еще за хрень такая? Какой нахрен бойфренд? Что за китаёзы там на нас охотятся? Через каждые 5 минут ходят рейсы. Вот это я понимаю, высококультурная, высокоразвитая страна. На самом деле, здесь-то все не взаправду. Будешь сидеть и ждать, пока виски не станут седыми. Доберитесь до Людендорфского кладбища. Аманда, мы будем в Лос-Сантос, начать. Я сделал договор. Слейт будет полностью чистым. Trust me, darling. Look at me, Amanda. It was the only thing I could do. Either everyone dies or one guy gets out. I'm that guy. Slow and steady, T. Slow and steady. His name is Dave Norton. Nice guy, realist. He gets the glory, I get out. It's not even a decision. Amanda, I don't have a choice. Do you want to die here where it's always snowing? Or do you want to go and live where it's always sunny? All right. В голове мысли у Майкла проносятся многолетней давности. Some depot out of town, you don't need to know. Trust me, nothing is gonna go wrong. Nothing. Yeah, I hear you. We gotta follow the plan. Everything will work out. I did the deal, Amanda. It's over. Baby, we get out. Be happy. Be normal. It ain't supposed to go down like this. Никогда не будет нормально. Никогда не будет у тебя, Майкл, нормальной семьи. Ты же преступник. Это у тебя в крови, это не отнять. We did it.
Maybe we are home free. It's over. This is fucked, man! The day is blown! Just this one job and everything is done. Everything is done. Everything is done. Доберитесь до своей могилы. Да, нельзя тут перескочить. Придется через все кладбище пилить. Скорее всего, на этом приехал Тревор, и он уже там. В непонятках сидит. Увидел он своего бреда или нет? Подельника нашего бывшего. На которого нам, грубо говоря, положить член. А Тревору нет. Он был для него важен. Очевидно же. Hey, you're wasting your time. Is that why you flew out here? Huh? Tell me I'm wasting my time? Go ahead, dig it up. I don't give a shit. Yeah, that's what you look like. The guy who doesn't give a shit. That's ridiculous. How long are you gonna keep lying for, Mikey, huh? When's it gonna stop? What happens in the dark comes out in the light. Oh, give it a rest, Trevor. There's nothing there. This is it. Moment of truth. As if I didn't know. Brad! Look, we do what we gotta do to survive. This thing, it didn't work out the way it was supposed to. Oh, and how was that, huh? With Brad in the can and me in the ground, or both of us in the coffin? Brad got shot. You saw it. He didn't make it. I got shot, I did. That's it. I think the only thing that didn't go as planned was me showing up on your doorstep 10 years later. Mikey, I mourned you. And I missed you. But I got a fucking family, Trevor. We were all gonna die. He did die. You reptilian motherfucker! I didn't want it to come to this. Yes, you did! You just don't have the fucking balls to do it! But I do! I got more to lose than you. Never a truer word has been spoken, brother. Now pull the fucking trigger! You ain't got the guts. Take the fucking shot! Who is that? Fuck! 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 Trevor Phillips! Mr. Cho has requested a word! Hey, ho ho! I'm not the guy you're looking for! Hey, Tazzy Smith! Get the boyfriend! Boyfriend? Motherfucker. Садитесь в машину! Китайцы думают, что мы пидоры! Такое это дело. Ух ты, какой резкий-то. Да ё-моё, никак ему в голову не попаду. Ну-ка вылазь, паскудник узкоглазый. Кто это такие, что за мафиози? О, нифига, вон они едут. Так, тихо, тут нужно очень на в голову. Не попал. Ой-ой-ой, перезарядка, как не вовремя. Попал. Что-то их слишком тут дофига. Тик. А что по оружию у нас есть? Один лишь пистолет с собой в кармане, да? Тревор действительно козел. С его ребятками я тут пытаюсь ужиться. Думаете, с геймпада так удобно стрелять? Да нифига подобного. Без авто-то прицела. He's getting away!
Осталось двое. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. А, хорошо, в голову как прошелся. Так, нужно... Постоянно забываю. Во, на R1. Вот черти. Как бы мне тут... Прицелиться получше. Что-то не получается. Ой, что-то печально в управлении происходит прямо сейчас. Да, идите трахайте себя в жопу сами, сказал Майкл сейчас, но нам это, к сожалению, не перевели. И никак не обозначили. Оп, опять перезарядочка. Бесконечная перестрелка. Смотри-ка, у парней тут оружие получше-то будет. Отлично. You should have gone after the other guy. Добьем. Не вышло. Еще больше уродцев. А жизни-то не бесконечные у Майкла. Так попробуем пушку получше найти. Ай, ай-яй-яй, стреляют прямо в спину. 15 баксов подобрал. Красавчик. В ногу, в ногу, в ногу пытаюсь застрелить. Встает и продолжает бой. Давай, неужели нельзя его пушку подобрать? Отлично. Калаш. Без модификаций. Все, теперь можно сесть в машину. Ага. Черта лысого. Сядуя в машину. Только после очередной партии выродков. По ногам им стреляю. Не вижу, не вижу. Где-то в темноту. Что ж у вас так много черти? Ни бомб липучек, ни гранат нет. Он фургончик их подорвал. Еще 12 баксов нашел. Каких больше людей? Вы что, выродки? По-моему, я с целой армией только что расправился. Пытаюсь взорвать этот суперавтомобиль. Не, походу дело гиблое. Нужно удачно, успешно в бензобак попасть, только тогда он взорвется. У меня супер мало здоровья. Оно потихоньку восстанавливается, но, к сожалению, нет боли утоляющих. He's getting away! Ладно, садимся в машинку. Trevor. Fuck! You got nowhere to go, boyfriend. Alright, alright. Get out the fucking car. Пидором меня, что ли, называют? Я не совсем понимаю. А вот и Тревор летает. Летите на аэродром в Сэнди Шорс. То есть наша база. Лечу. Какой отличный восход, я полагаю. Прекрасно смотрится графон. Trevor Phillips Industries. Mr. Phillips, this is Wei Cheng. You know my eldest son Tao. Yeah.
The ex-nut. Backed out of a contract we agreed on. How is he? Still learning the ropes, thank you. My friends miss you in North Yankton. I was hoping we could talk. Ha! Was that your people? Ah, of course. Sorry I had to cut out. Your operation causes problem for me. I want to expand into Blaine County, but your business and your temperament prevent me from making inroads. Ah, well, too bad. I don't know what you can do about that. I've already done something. We have your lover. Whoa, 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 whoa. My lover? Michael DeSanta. You live in your trailer together with the maid. And then you were alone in that big house. Well, you're clearly very close. You know, how much will you give up for his safety? My lover. Yeah, right. It's a tough break. I never want to double-cross a friend and put him in danger, but you gotta do what you gotta do. My business ain't going anywhere. I'm serious about this. He will die. Tell him I love him dearly. Чет старший пригрозил Тревору тем, что убьет Майкла. Ну что ж, наш холоднокровный хипстер, неужели не пошевелит своим ни одним волоском на заднице, чтобы спасти его? Эй, псих, жми в мою берлогу, мы с Фрэнком пригоним последнюю тачку для богача, ты с нами? Это пишет Ламар. Помним этого неудачника черножопого, который вечно какую-нибудь хрен сотворяет так, что подводит пацанов и все дело идет коту под хвост. И ни одного гребаного цента мы не можем получить каждый раз, когда у нас в команде чертов Ламар. Ну-ка давай. Здесь нужно посадить самолетик. Как это там делается? Вот колесики есть. Ух ты, ух ты, ух ты, непросто. А на какую кнопочку-то тормозить? На простую. Супер. Почти посадил. Заехал на дорогу для общественного пользования, но ничего. Почти смог. Где-то здесь надо припарковаться. Вот. Задание выполнено. Зарыть топор войны. Что мы кристально точно выяснили? Что Майкл говнюк кинул нашего братана. Рассказывал на протяжении долгого времени какие-то сказки про то, что Брэд жив, Брэд сидит в тюрьме, нужно его вытащить. И так далее. О, здорово, песик, где-то я тебя уже видел. Чем мы прямо сейчас займемся? А какого у нас вообще выбор? Есть миссия «Чудаки-незнакомцы», а есть сюжетная миссия вместе с Ламаром. Дэвину нужно доставить тачки вместе с нашими нигерами, в общем, пойти и заниматься машинками. Но, пожалуй, это мы сможем сделать в следующий раз. А пока что возьмем машину с российским флагом. Маршала возьмем с российским флагом. Да что такое? Нажимаю «Выбрать». А, он уже, наверное, появился. Вот он. И поеду выполнять миссию «Чудаки и незнакомцы». Вот, собственно, таким образом можно получить машину «Маршал». После того, как выиграешь ее в этих вот... А может, самолет надо поставить? Может, хрен с ним. После того, как выиграешь в гонках в этой пустыне, таким образом можно «Маршала» выбрать. Может, кто задавался этим вопросом, мучился? А пока что давайте... поскорее, порезче отправимся на миссию «Чудаки и незнакомцы» при помощи великого монтажа. О, Патриция решила нам позвонить. Патриция, миссис Мадразо. Тревор, I miss you. All you boys. I miss you too. I can't speak for the other boys. You're such good friends. It's a bit more complicated than that. Actually, Michael and I, not speaking. Old friendships cannot be replaced. Hey, how are you? Is Martin looking after you? He's here. I've got to go. Коротенький звоночек. Ну что ж,
сменим эту машину на более-менее привлекательную. Ту, что символизирует свободу! Хозяин что-то выбегает. Какой-то босоногий мальчик пытается отнять у нас ключи от этого великолепного транспорта. Так, продолжаем ехать на миссию «Чудаки». И незнакомцы, преодолевая все эти горы, препятствия, скалы и так далее. Давайте-ка поскорее прибудем к месту назначения. Впереди нас ожидает некий чудак. Что за парень, мне заранее неизвестно. Вот он. Hey, thing. Nice house, isn't it? You like it? I'm selling it. You want to buy it? I'm downsizing. No, I'm good. I used to sell houses like this all the time, okay? I sold dreams. I made lives meaningful. I'm not sure about that. Oh, but you like beautiful things, though, don't you? Sure. Well, I just happen to know the most beautiful woman. You want a bouncy bouncy? Josh. Josh Bernstein. Yeah. I'm the Josh Bernstein. Yeah, I never heard of you. Oh, well, I used to be a big deal once in real estate, and so I had my license taken away. My meal ticket. Where's the check? I'll get to that. See, it's not really money that I'm after here. It's just a little something more awkward than that. Now, Lenny Avery. He was my best friend. And now he has taken all of my clients. All of them. Do you think that you could take out all of his for sale signs? That was easy. She's worth it, man. I love you. Да ты нахрен издеваешься надо мной? I love you. I love you. Lenny Avery. Ты чё, смеёшься? Какие нахрен вывески? За кого ты меня держишь, сраный выродок? Найдите и уничтожьте эти знаки, продаётся по всей северной части города. А, супер, но у меня нет никаких отметок. Может быть, пока нет, чуть позже появятся? Ну офигеть, прям буду вывески уничтожать. Что за бомжатское занятие? Еще хуже, чем флаеры раздавать или в почтовые ящики свой спам раскидывать, сука, чтоб вы все сдохли, выродки. Вот сайт Эвери со всей недвижимостью тебе может пригодиться. А, то есть не так уж вообще непросто нужно заходить на сайт, смотреть, где идет продажа, искать этот дом. Подъезжать? Не, как-нибудь, знаете, как-нибудь потом. Ну нахрен. А пока что пишите комментарии, ставьте лайки. С вами был Максим. Всем спасибо за просмотр.